Ну что ж, всем привет. Сегодня будем ловить щучку на вот таком вот месте. Сейчас попробуем здесь, а потом сменим точку. Вот, сменили место, чуть правее пришли. Стоим на каких-то гнилых дверях. Покидаем сейчас вдоль кувшинок. Пойдем дальше. Лягушки. Да их тут вообще много. Вот столько травы мы и цепляем. Кроме травы пока что ничего нету. Вон чья-то икра даже здесь. Ловил щуку, клюнул такой вот хороший окунь. Вот такой вот пузатик золотой. Сейчас будем отцеплять и отпускать. Резина у меня вот такая большая. И окунь. До этого тоже была поклевочка, походу тоже пушок. Вот. Отпускаем. Что-то поднялся немного сильно. Тут же самое лучшее место. Ну вот, цепилась приманка за провод. Показываем, как цеплять. Подводим ее и дергаем. Все, и приманка спасена. Вот она. Убираемся на другое место. Тоже кувшинки здесь. Попробуем здесь побросать. Может, поставлю воблерки. Приманок у меня с собой очень много. Вот такое тут место. Будем пробовать. Сейчас небольшой дождик прошел. Попробуем половить. Воблерок хочу поставить. Вот такие приманки у меня с собой есть. Тут резина разная. Здесь у меня джерки и тоже воблерки. Думаю, вот такой вот яркий поставлю, попробовать. Начнем с него, а потом, если что, поменяем, попробуем, может, джерк. Сейчас попробуем побросать. Пока что поклевок не было, если не считать окуня. Ладно, будем кидать дальше, если будет поклевка. Включу камеру. Ребята, взяла щучка. Прям хороший заброс был. Поможешь? Я подумал, что лечь. Тут кувшинки доставать тяжело. Взяла жадно. Вон она на камне. Давай. Только дергайся. Не. Опа. Раз. Оп, все. Отцепили. Давай. Спасибо за поклевку. Лови. Сделал точный заброс. Прям между кувшинок и клюнула. Попробуем еще немного побросать здесь. Может, еще одна клюнет.
Только сделал заброс и сразу поклевка. Спускаюсь в очередное место. Сейчас попробую здесь. Здесь как раз вот выступ такой. Вдоль кувшины хочу побросать. Решили еще здесь остановиться, сейчас попробуем побросать. Сейчас начался небольшой дождик. Посмотрим, что на этом месте будет. Скорее всего, сейчас поставлю резинку, чтобы ближе к дну шла. Травы тут не так много, она только у берега. Ну, посмотрим сейчас. Место такое здесь тихое, людей нету почти, так что самое то. Сейчас поменяем их в приманке, поставлю резинку и будем дальше пробовать. Приехали под мост спрятаться, идет небольшой град. И дождь сильный полил. Сейчас переждем и поедем, скорее всего, домой.